Парковочный стенд ER70 EVO. Подводим точки крепления груза. Лазерная указка помогает нам с определением места. Опускаем кожух. 21 радиус. Очень быстрый. В данном случае 7 секунд. И показания на экране. Точность до полграмма. Колесо само доворачивается к точке крепления груза. Тачскрин монитор. Можно поменять точку, тип установки груза. При этом не надо перебалансировать. Электротормоз, чтобы снять гайку.